Пока Аня думает, что сказать, я поснимаю округу. На улице уже прям осень начинается. Все желтеет. Очень красивые виды здесь. Лес вообще он осенний. Да, лес за твоей спиной тоже осенний. Прям шикарные виды. Поэтому прогуляйтесь. Тут можно и на автобусе доехать, дойти пешком. То есть даже у кого машины нет. Шикарные места. И с детьми, школьниками. Да, со школьниками можно. Показать им, что у нас в области был вулкан давно-давно.